Вы когда-нибудь замечали, что в ужастиках пол всегда скрипит? Почему? Чаще всего дешевые полы делают из сосны. Со временем она рассыхается и начинает скрипеть. А вот дуб почти не скрипит. Он плотный и стабильный. Наличными. Помогите! Кстати, если в фильме пол проваливается, то это точно сосна. Ну или гнилой дуб. Но это уже другая история. Хотите тишину? Выбирайте дуб у Joy Wood. Если хоррор, то выбирайте сосну.